И я, и мои родители жили возле аэропорта. Невыносимо было ходить по улицам родного города и понимать, что он больше не твой родной город. Город стал чужим. Мы с семьей поняли, что в Донецке оставаться стало опасно. Я решила рискнуть в Киеве, поискать работу. Я врач-офтальмолог. Специальности, работу найти не удалось. А потом так случилось, что я стала гарантером ВКБ ООН с бизнес-планом о кофейне-кондитерской. Конечно, было нелегко ни опыта, ни знаний у нас нету. Мы оказались вырваны из своего окружения, но было огромное желание. Моя тетя тоже врач. В Донецке она заведовала неврологическим отделением. Мы друг друга очень поддерживаем, и без этого, я думаю, мы бы не справились. Разумеется, мы каждого встречаем как своего. Мы любим то, чем мы занимаемся. Я люблю угощать людей. Очень приятно, когда люди приходят, прочитав о том, кто мы, где-то узнав, что мы переселенцы, вот мы прочитали о вас в журнале, решили подойти, поддержать. Это очень приятно. Но сейчас это, это место стало смыслом жизни. Я думаю, что это символ борьбы. Мы это Украина.